войны, как было много тех героев, чьи неизвестны имена. Навеки их взяла с собой свой край неведомый война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена уносят ветром. Печальным ветком той войны. Полы слышны на боя. Через десятки мирных лет. Крой меня, прикрой, Коля, вспыхнет вдруг ракета свет. А Коля в этом чистом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, идя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе. Осталась в памяти война. И русское родное поле приносят ветром